Так, здравствуйте, как вам рыбалка сегодняшняя? Рыбалка шикарная. Первый раз посетил данный водоем. Все очень понравилось. Территория, вода, рыба активная, рыба есть. Даже удалось на один спиннинг, на 2 крючка сразу вытащить 2 рыбы на паству. Желтый сыр и шартрез. Молодцы. Приезжайте, территория классная, администрация классная, приезжайте. Есть что покушать, есть что выпить, так что приезжайте. Спасибо большое, приезжайте еще.